Приветствую. Детей очень много. На жаль. Приветствую. Здравствуйте. Меня зовут Артем, я донечанин из Киева. Как вас зовут? Откуда вы? Город Новосибирск. О чем здесь разговариваете? Совсем по-разному. Политика, история, люди хотят говорить. А вы специалист в так истории? Я поддерживаю тему, с тем как. Нет, чисто так. Знание, что прочитал, что помню. Ну, не подскажете мне тогда, когда появилась, Российская, когда появилась Российская империя? Первый император у нас Петр Первый, я помню. Ну, вы дату не помните, тогда да? Когда они получается 1700 какой-то год, когда он шведов? Как Шведов под Полтавой там как раз расхерячил, тогда... Ну, уже хорошо, хоть, хоть знаете, при каком царе это было, и что это 1700 начало. Потому что основная масса россиян почему-то Российскую империю чуть ли не до Руси пытаются дотянуть. Я не основная масса россиян. Здесь вопрос очень простой. Стой и легкий. Первый император у нас Петр Первый. Значит, идем по логике. Российская империя образовалась примерно тогда. Вот, это правильно. А, есть вопросы к украинцам какие-то. Можно. Я, конечно, не являюсь профессиональным историком, но в меру чуть-чуть. Есть вопрос. Есть вопрос. Меня есть вопросы, интересуют. Вот меня просто думал, думал, мне пришел один. До вас человек рассказывал мне, что э, Степан Бандера у вас какой-то там этот герой? герой. Народный герой. А, вот и а я вот тут посмотрел его, вот, да. я посмотрел его биографию, посмотрел, чем он занимался, как и я выяснил тут для себя, я может вы не опровергните, что он в принципе никакой цели не достиг, все, что делал, у него ничего не получилось. Ну это была попытка. Это была одна из э, таких он, принципе, мощных попыток, которые всколыхнули украинское Но все, что он делал, общество, и э, вот его организация еще боролась до 50-х годов. Последний бой, если не ошибаюсь, был в 56-м году, 54-м. Да, бой. Э, если вы это называете бо боем, то ладно, хорошо. А партиза, партизаны у партизанов а, в бои нет, просто... были? Не подскажите мне. Вот у партизанов бои были, они, они вот вступали в бой, там, допустим, с немцами, даже в лесу. Если, если вступает ну, несколько сказать, человек сказать... в бой, несколько человек вступает, это же уже бой. Или вы танковые колонны, а, вот да. это вот хотите? Это? Можно отвечать. Когда скажете, когда можно отвечать на ваши вопросы? Ну так вопрос. В я чем вопрос? Я, я не понял, в чем вопрос. Не, вы мне задали вопрос. Нет, просто смотрите, я не понял сам вопрос. Вы, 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 мне, вы мне рассказывали, вы сказали, что в чем его, вот они же ничего не достигли. Они достигли. Они всколыхнули украинское общество. Не, показали, не, что не, возможно не, бороться. Не, я не спрашивал про них. А он был а идеологом. Я спрашивал конкретно. Про... Он был идеологом, все. Вы опять меня перебиваете. Что с вами? Что с вами? Почему вы меня перебиваете? Он был идеологом, все. Достаточно. Больше даже не надо ничего говорить. Я понял вас. Вы уже можете, можете еще раз повторить, чтобы еще раз еще раз говорите. Дальше. Продолжаем. Вы не будете меня перебивать. Я могу -то, тоже как-то реагировать. Давайте, давайте. Я уже минуту молчу. Так вот я же не спрашивал, они не они. Степан Бандера, как личность, как человек, которого стал идеей перед собой, цели. Он как человек, как личность, как идеолог, он не достиг одной цели, насколько я знаю. Правда или неправда? Неправда. Какой цель он достиг? он сформировал организацию украинских националистов, которая воевала именно по станческой армии. Эта организация Они, не они, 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 провозгласили украинскую независимую, не, независимое государство. Да, к сожалению, только на бумаге получилось, потому что их похватали и по, покидали Все, по говорю, цель, цель не достигнута, цель не достигнута. И что, у вас, дека, у вас декабристов чествуют, такая? у, них 0. цель, у них цель тоже не достигнута была, результата ноль. Но декабристов у вас, говорю, у вас декабристов. чествовали постоянно. Еще, еще в Советском Союзе декабристов. рассказывали декабристов. геройский подвиг декабристов, декабристов и все остального. Ну, все. Мы имеем право чествовать кого хотим. Это наши проблемы. Да чествуйте, не наплевать, что вы там чествуете. чествуете. Так в чем проблема? Я про другое, я же вопрос о другой. Что вы там нервничаете? Вопрос был другой. Я говорю, мы делаю вывод, что этот человек все, что он не делал, он не реализовал. Правильно? То, что он говорил, создание независимой Украины, у него не получилось. Одна, основная цель это это, правильно? Создание... Я уже третий раз одно и то же говорим. Ладно, нахер. А, друзья, так, надо. У нас есть сбир. Ну, годинка прийшла, можна вже нагадати. У нас є збір е, на е, 3-й бригаду. Хлопцям ПНБ ми повинні купити там, монокуляри, бінокуляри. Е, цей збір не тільки збір, а ще й розіграш. Ви можете в розіграші виграти ось цей чудовий прапор з підписами хлопців, якраз того підрозділу, е, якому ми збираємо. Плюс у нас будуть ще два прапори, які йдуть мені від інших хлопців, які вже там. Щось ми купляли, і вони нам присилають з подяками з підписом пропори. Також будуть в розіграші такі чудові е, браслети, от такі, такі от браслети, які е, робить ваш покірний слуга. Це хендмейт. Я, я такі речі продаю. Е, ну, для вас я спеціально роблю такі браслети і брилоки. Щось подібне. От, як вам такий брелок? Або такий. Браслети такі. От все це буде на розіграшу. А буде ще от такий браслет. З мьольнером. Це для шанувальників таких. Або такий брелок. Все це буде в розіграшу, Там близько 100 подарунків там ще будуть інші, скажімо так, речі, які ще до мене не дійшли, але будуть. Нам потрібно зібрати для хлопців там, 150 тисяч. Доєднуватись всі, хто може. Або по QR-коду банки, або ось бачите тут посилання на карту допомоги нашим захисникам, або якщо ви за кордоном на PayPal, на PayPal кратно 5 доларів, 5 євро, а на картку або на банку кратно 100 гривень. Це ви можете кожна 100 гривень, кожне 100 гривень або 5 доларів, 5 євро. Це один шанс на виграш якогось з призів. Призів буде дуже багато, там більше ну фактично, як рахувати разом з програма, то більше ста подарунків буде для вас призів. Тому я вважаю, що це буде дуже приємно і для вас, і для мене. Бо я тоді зможу зібрати хлопцям на ПНБшки, купити їм, передати і бути задоволеним. Бо це най, ну, найліпше для мене задоволення, коли я щось хлопцям передаю, і вони, ви ви, б, ви бачили, їх очі, Вони такі благодарні, такі задоволені цим. Тому приєднуйтесь. Нагадую, що навіть якщо у вас немає 100 гривень, якщо ви будете, можете задонатити 10, 20, 50 гривень, це теж буде, я думаю, що я якісь там. невеличкий розіграш для люд, таких людей э, тоже зроблю, для того, чтобы было приємно. На жаль, прапор не зможу, але, але подумаю. здравствуйте, наконец-то взрослый человек. детей много тут бывает, да. Да, здесь ужас вообще. Меня зовут Артем, я Даничанин из Киева, как вас зовут? О чем речь идете? Я Андрей, я из Салихарда. Обычно разговариваю об отношениях... Не низком, а в нам на округе, да? Я, ну да, я не несколько. Сам uh -huh. бывший, ну просто сразу что-то. Военный на пенсии, сейчас работаю в Беспроводе. Военный на а, пенсии. Готов ответить на любые вопросы. Ну, Я, скажем так, я... у меня была, была надежда в плане того, что вы воевали или не воевали в Украине. Вот вопрос такой. застал, застал первый полгода, скажем так. Первых пол... полгода. Первые полгода 24, 22 или раньше? 22 все верно, 22 -го года. Я понял. А почему уволились? По ранению или же а -а -а. по идейным соображениям? Ну, это нюанс. Срок вышел, потому что я у меня где год был два, где год за три, ну, скажем так, пенсия подошла и а, я вышел на военную на пенсию. Я понял. Ну, это, да, так... я уже на пенсию. Вопрос такой: как вы для себя объясняли, что вы Если делали что, на, 40... на территории Украины? Mm. В смысле, как для тебя объяснял? Я военный, это моя работа. Э, военного? Какая обязанность? Главная? Главная обязанность военного? Ну, скажем так. Э, вот давайте вот возьмем вот, например, вот не будем брать прошлое, а нынешнее. Вот как вот я вот извините вас перебью, вот можно вопрос на вопрос по Ну, да, давайте я... вы еврей, сначала мне ответите, а потом так. я не еврей. Я, ну если честно, а польский еврей я сам вообще. Я понял. Просто вы можете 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 мне просто ответить, а потом вопрос я отвечу на ваш не проблема. Скажем так я ненавижу нацистов. Нацистов? А где нацисты? Когда рядом со мной. На, гуля... <laughs> на гуляку вот эту вашу я это не могу перенести да? это все лично я на Донбассе был раз восемь да я лично видел как погибали да. дети у меня. а мельчакова там не видели, случайно, одного, э -э не, Мельч... не? не видели случайно вашего одного сослуживца мельчакова не видели это вот и врать не буду не видел о, странно. А вы знаете, что этот Мельчаков? Угу. Я, вы же не любите нацистов, а он открытый нацист. А ваш, это... ваш сослуживец. Он, ну, ну он, он, он сам откровенно это говорил. А в чем, ну, а чем нацист-то его? Он сам откровенно это говорил в интервью. Да, хорошо, а его государство О, государство прославляло, как это. Вот смотрите, вот возьмем Азов. А? Вот это вот, которая так чисто что азов, режим, а, даже под... подожди заменить. молодой человек, чем кто кто, кто, кто нацист? В кто... 2016 году что азов ты... американцы признали, а в 2022 году и, и азов... Аз... Аз... А, американцы не могли признать азов, нацистская организация, не азов. нацистская по одной простой причине, у них Но... у, у них по законодательству азов. такое нельзя азов. делать. Это... Молодой человек, по законодательству у них законодатель... нельзя такое. У них нельзя такое по законодательству. Ресурс, может, так вот, смотрите, вопрос, молодой человек, я вам объясняю. Я вам объясняю, ну, молодой человек, вы так рассказываете, вот нацист, нету такого, что они нацисты. Даже, даже японцам, которым вы сначала там наплели, наплели по ушам, и они... Ой. Подождите, ну слушайте Ой. меня, ну, послушайте же меня, вы, вы пытаетесь сразу ну, перебить. Давайте, давайте. Так вот, даже японцам, Нет, которым вы даже японцам, которым вы пытались рассказать, что Азов это экстремистская организация, японцы вначале признали, потом измени, извинились перед Азовом и внесли их в как это, зал славы Бушидо. Вы нацисты, вот вы как раз молодой человек и есть нацист, потому что за вас воюют откровенные нацисты, у вас во власти откровенные фашисты-нацисты, а вот мне вы пытаетесь рассказать за какой-то Азов, который якобы нацисты. Я знаю пацанов, ребят с Азова, нету там нацистов. Да, есть правые. Правые есть во, всей стране, ну, во всех странах мира. Только вот у нас, если вот ультраправых единицы, то у вас они во власти. Сколько вам лет? Больше 40. У вас единицы. Да, больше? у нас единицы. Ну, Молодой человек, ладно, я, я понял, это называется упоротость бесполезна. Что ж, твое счастье, что ты не унавозился у нас. Но добра я тебе пожелать не могу. Потому что ты такой же гребаный оккупант. Ты приперся в мой Донецк, рассказывать мне, как мне жить. Пошел нахер.